Шалом, дорогие друзья! Мы тут с вами сегодня совершаем экскурсию в Тель-Авивский музей природы, который находится в районе университета в Тель-Авиве. Вот. Вот странно, я люблю животных, ну, кошек, собак преимущественно, но почему-то не люблю музеи животных, музей природы. Ну вот сегодня выпала возможность побывать в музее. Вот жуки тут настоящие. Вы видите, они ползают. Жуки ползают. А вот это уже искусственное. Пчела. Ну вот видео нам показывает. Вот таков общий вид нижнего зала. Так, там выход на коляске. Музей совмещает видео, картинки и искусственные вот такие поделки. Вот живое, видите, существо. Видите, как оно шевелит усами? Улитка в раковине. Вот улитка в раковине. Вот она двигается. Видите, дергает лапкой. И вот ей дали яблочко, она кушает яблочко. Ну вот она. Вот как она. Вот такая красавица, видите? Вот. А вот это что за зверь? Живой экспонат. Где он? А, вон, видите? Это, по всей видимости, скорпион, да. Черный скорпион. Видите, вон в углу. Вот я сверху возьму его. Черный скорпион. Вот информация о черном скорпионе. И видео. Вот только что было видео, уже его нет. А вот он засушенный экземпляр. Не, ну это уже не он. Так. Где тут обитатель? Вот вверху обитатель, видите? Мы находимся сейчас в разделе насекомых. Вот такие жуки, посмотрите. Вот это чучело